Едем в Солнечную долину. Сегодня начинается Ильменский фестиваль. Маршрут построен. Метражу 101 километр. Поехали. Сейчас заправимся газиком чуть-чуть Маршрут до перестроен. полного. Да ладно, на заправку только свернули. Сразу это отклонились от маршрута. Сегодня начинается Ильменский фестиваль. В 7 часов открытие, время 5:04. Думаю, должны успеть наконец-то мы. А то обычно приезжаем. На Бажовский фестиваль приехали, вообще не пошли в первый день. Кто-то впереди нас там раскочегарил свою машинку. Сизый дым. Вообще. То ли у него колесо дымится, то ли у него из выхлопной трубы так несет. Тео Матис, по-моему. Да ладно, они ж не все такие. Ну что случилось? Асфальт сухой, как будто и дождичка не было. Час назад такой ливень прошел Да, по хорошо. всей области. Отменный. По обочине только видно, что лужицы. Вот так мы примерно едем, как и обычно. Все в добрый путь. Надеюсь, в этот раз фестиваль мы больше будем снимать, чем Бажовку. Чем занимаемся? Греем слайм, чтобы он не ругал, а он играет. Он уже более-менее. Не, он уже не бегает ругал. Я поняла, в чем смысл. Что Он ждем мы от фестиваля? просто, что он будет не скучно. Разве он был скучный? Да, без мячика. Бажовский был скучный? Но Ильменка же совсем другая. Да. Мне, кстати, на Бажовке понравилось, как поет Ариэль. А мне нет вообще. А мне вообще не понравилось. Долго. И не понравилось. И не посмотрели в тот день кино. Да, и потанцевать Да. тебя не пропустили, да? Вот не понравилось, он потому что не Охранники. танцевал, да. Охранники сказали тут не ходить. Не вижу знака ограничения по высоте сколько тут. Но мы явно пролезем. Но все равно должно быть. Какая высота. Вот такая вот тут особенность. Всё, уже С караваном, приближаемся. чтоб Сейчас мы пролезли. выедем с мяса. Я думаю, сугробы там уже растаяли. Позапрошлом году приехали, там такой сугроб, но был на 2 недели раньше. Но все равно, и середина июля примерно. Река Миас. Красота. Ильменский заповедник, едем от Чебаркуля на Миаса. Красиво. Таблички стоят в лес. Въезд и вход запрещен. Заросшая. Почти тайга. Скоро, наверное, уже Миас будет впереди. Через 4 километра. В этот раз приехали на то место, где раньше была парковка. Гаишники показывают, мимо проезжайте, там типа дальше. Ничего не поймем. Едем, где дальше? Это оказалось на сам горнолыжный курорт. Заезжаем, они в другом месте парковку сделали. Вот она. Ну, даже в принципе интереснее, когда что-то хоть меняется, а не каждый раз одинаково. 2 года мы на той подряд стояли парковки. Что-то сказать нам хотят. Обычные, да, давай перейдем. Понятия не имею. А есть необычные, что ли? Есть необычные, да. Это какие? И большие пропускают. Да. Куда, Ну куда? что, он у вас так и будет? Да, Давайте тогда вот видите березку. да. Прямо сюда прижимайтесь, как автобус. Вдоль камней, что ли? Вот как машина голубая. Да, как вот сюда, ближе к березе. То есть вот так встать или вот так встать? Вот как она стоит. Как машина. Да. Так, у нас холодильник справа, ветер откуда? Поправка на ветер. С правой стороны прицепа расположена вентиляция холодильника, и в ветреную погоду получается сквозняк.
если ветер дует в правую сторону. Поэтому мы стараемся избегать установки прицепа на ветер правой стороной. Ну, в принципе, так, а главная сцена вот тут же где-то была. А где она, главная сцена, я что не понял. Они все переделали. Все переделали. Они что, на парковку теперь, что ли, тащили это, главную сцену? Тогда пойдем спросим, где Так, главный. ну, так, ветер вроде обычно оттуда идет. Я думаю, что нормально, если мы так встанем. Так, возле березы мы тут припаркуемся. Улетаю парашютом, парашютом. Улетаю парашютом, парашютиком. Улетаю парашютом, парашютом. Быстрее, быстрее надо. Сейчас начнется. Вон здесь какие камешки. Что? Камешки тут большие. Горы же здесь. Лапки ставим. Замерзаешь? Давай чай сделаем. Сразу же. Мой Чай будем? паровозик сломался. Давай, у нас кипяток же сделан. Ну, у него вот это вот сломалось, вот это вот. Упал, что ли? Ага. Приклеите еще. Я не знаю, Приклеим. где она. Ну, поищи. О, папин сын фотографирует. Ух ты.